до моих очей и убачу, дотронися моих устов и промолвлю прославление, дотронися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня, дотронися до моих очей и убачу, дотронися моих устов и промолвлю прославление, дотронися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня, дотронися до моих очей и убачу, дотронися моих устов и промолвлю прославление, дотронися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Аминь с вами. И с Духом Твоим. Panie, ja spodziewał się na Twoją miłosierność, uzradował się serce moje uzbawienie Twoje. Śpiewać budu Panu za dobro, jakie On mnie uczynił. Эту и святую душу праз заступництва святого Архангела Михаила спrawuję во всех tych intencjach, jakie były przeczytane, jakie się głębili swego serca. Перепросим за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем спасти эту наисвятейшую офиару. Spowiadajmy Bogu Всемогутному И вам, братья и сестры, что згрешил я вірні, думкою, словом, учинком и занятами. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, за всю Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmilujся над нами. Молимся. Всемогутный Боже, покорно Тебе просим, научи нас быть разважливыми, как словом и чином мы выконывали Твое, что Тебе досподобны. Господа нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владает в едности Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Аминь. Читание послания святого апостола Якова. Умилованные, откуль сварки и змагання серед вас, хіба не спожадливости в які воюють в участках ваших? Жадаете, а не маете, забиваете и заздостите, а не можете досягнуть, змагаетесь и воюете. Не маете, потому что не просите. Просите и не отрыгиваете, потому что благо просите, как растратить на пожадливости своей. Чужеложники
Ці не ведаеце, што сяброўства з гэтым светам гэта варожасць Бога. Таму калі нехта хоча быць сябрам свету, ён становіцца ворагам Бога. Ці вы лічыце, што Пісанне дарэмна кажа: да зайздрасці прагне дух, які жыве ў нас, але яшчэ больш дае ласку таму і сказано: Бог супротивляецца ганарыстым, а покорным дае ласку. Таму пакарыцеся Богу, а сопротивляйцеся дьяволу, і ён уцячэ ад вас. Наблизьтеся до Бога, и Он наблизится до вас. Очистите руки, грешники, и осветите сердце, кроводушники. Огласите, смуткуйте и плачьте. Нехай смех ваш обернется в смуток, а радость ваша в суд. Принесите себя Паном, и Он услышит вас. Это Слово Божие. Усклади клопот на Пана, ён потриває. Усклади клопот на Пана, ён потриває. Сказав я, хто дав би мне крылья у голуба, как полететь и спочить, тады б'ём всё далеко, и поселился в пустыне. Усклади клопот на Пана, ён потриває. Я пусто знайшов сховища, от дымхливого ветра, ветру и горы, ни щипания подземные мовы, бо в городе я бачу гвалти сварки. Усклади клопот на Пана, ён потриває. Удень уночі я небо, а виходить його памура, а внутри його беззаконие и зло. Господи, клопот свой на память тебе потримание, николи не допустит, как справедливый похищнулся. Усклади клопот на Пана, ён потримає. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Нехай я не буду хвалиться ничем, окромя крыжа Пана, протянутого свету крестована для меня, а я для свету. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia według Marka. Chwała Tobie, Panie. У той час Jesús и Его учни вышли и проходили праз Галилею, и Он не хотел, как некто ведал. Бо учил своих учнев и сказал им, что Сын Человечий отдаден будет в руки людей, и забьют Его, и забиты у воскреснего сля праз 3 дни. Але яны не разумели этих слов, а боялись у Его спытаться. Пришел ён у Кафарнаум, и коли были у доме, спытался их, про что по дороге вы разважали? И они молчали, бо по дороге разважали поміж собою, кто больше. Севши,
Ён паклікаў 12 і сказаў ім: «Калі хто хоча быць першым, нехай будзе усіх апошнім і усіх слугою». Потым узяў дзіця, паставіў сярод іх і, абняўшы яго, сказаў ім: «Хто прымае адно з такіх дзяцей у маё імя, той мяне прымае. А хто мяне прымае, той не прымае мяне, але таго, хто мяне паслаў». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Браты і сёстры, дазволю затрымацца над гэтым прыгожым чытаннем першым, якое сёння было прачытана з паслання святого апостола Якуба. Адкуль сваркі і змаганні сярод вас? Хіба не з пажадлівасці, якія воюють у частках ваших? Жадаете, а не маете, забиваете и зайздростите, а не можете досягнуть, змагаетесь и воюете. Не маете тому, что не просите, просите и не отрымливаете тому, что благо просите, как растратить на пожадливость свою. Брати і сестри, справді, в чим ми просимо, Якуб докладно питає, а в чим ми просимо? Те, що нам потрібно для фізичного життя тут на землі. Наших добротов, нашого щастя, нашого здоров'я. Всього того, що може нас погубити у дорозі до святості. Докладно про це і говорить. І откуль наші сварки і змагання? Тому що ми правильно просимо. Ми в этом кірунку керуємо наші наміри. Не бачимо, не вміємо прийняти у житті те, що ми маємо. Не вміємо бути за це вдячні. Не вміємо зауважити присутності Бога в нашому житті. І докладно це слово говорить про це, откуль сварки і змагання серед вас? Тому що нема Бога у серці вашому. И вы его не зауважаете. И он там есть, а вы его не хотите принять. Жестик, как он там разложил свою майстерню в нашем житті. Разложить майстерню, это значит понимать разные инструменты и подумать, что треба жизнить, что треба выравнивать, ковать, можно сказать, железо так само. Я думаю, что железо так ковать треба металл может нагреть. Как у нас все было добро, да и это можно ковать. Но не я. Я завжди в Польщі так само звертаю увагу і говорю, що поглядіть, коли діти все мають, коли їм нічого не відказується, то приходить момент, коли дитя доростає, і ви йому не відказуєте, а він десь почує, то ні, психічно заробиться. Ви не знаєте, що зробити з собою. Він сказав ні, як тут завжди було так, а зараз ні. І все. І часто, як вони праві бувають, люди відбирають своє життя. Я їм задав питання, чому? Ну, за доброе життя. За доброе життя. Одна малейшая препятствие, маленькое, треба много поднести. На 5 сантиметров выше, чем обычно. Человек уже все не едет, что это. Поглядите на наше життя, какое оно есть. Мы климаем пирожку, мы сегодня уже и прыгаем. Уже выше головы. Выше можно с этой палкой колести и забавить. Так само, это наши перешкоды, нас до этого помешают, как мы умели перепрыгнуть тяжесть. Но когда мы умеем перепрыгнуть, нас кто стиковает, Бог нас куе, награє, как вырвет из нас, детей Божьих. И когда мы это зауважим, из этого будем уметь дякувати, нам будет простей практически, мы будем иметь больше добра. Когда вы будете настраиваться на какую-то справу, что может нам так добро не видеть, а когда мы настраиваемся, что нас там придут фанфарами, та-да-там, музыка будет играть, а мы приходим, там нас не принимают фанфарами, но нас не зауважают. А як же нам это тяжко занести? И говорить про это святые апостольские послания вельми добро, чтобы мы, как мы не тримались от того, что в этом свете чужоложники, чи не ведаете,
што сяброўства з гэтым светам гэта варожасць з Богам, таму калі нехта хоча быць сябром свету, ён становіцца ворагам Бога. Ці вы лічыце, што Пісанне дрэнна кажа? Гэта не гаворыць. Я тут так ладно гаворыць, чытаючы. Да, зайздрасці прагне дух, які жыве ў нас. Сапраўды, чи так не ёсць, што мы бачым, што камусь паводзіцца сердце, а чым у нас нема, а чым нам горш, а мы ж ходзім у касцёл, мы ж лепш, мы ж молімся. Зайздрасць. Зайздрасць прагуе таксама в адным з першых адхартацый напісаў папеж Францішак пра зайздрасць, якая ёсць між людзьмі. Сапраўды яна у людзей крадзе сапраўдную любоў. Але яшчэ большую дае ласку таму і сказана: Бог супраціўляецца ганарыстым, а пакорным дае ласку. Маем просить Пана Бога, как мы на разные способы могли трохи схилить нашу голову. Тут не только говорить про покору для другого человека, а так само для Бога, який з'являється створителем світу, який з'являється створителем кожного нашого памкнення, нашої праці, яку ми виконуємо. Чи ми то вміємо зауважити, що це все ми виконуємо, дякуючи ласці Пана Бога, не своими силами, не своим благанием. Но как Бог нам не дал ласки, ничего не было. Кто-то, например, постановил узгорать поле, и Бог ему не дал ласки, он где падает дождь, в вечности. Что этот трактор сделает? Нет, закопается по самому камину. Ничего его оттуда не вытянет. Потому что, наверное, езда по полю с кругом поднятым место, а можно ездить, а это не узгораешь. А когда будешь, что не будешь. І той саме в нашому житті, такий приклад звичайний. Ми часами у нашому житті їздять з піднятим кругом, думаємо, що це добре. А якщо ви не граєте, надаремно їздить. Надаремно поручив. І пані сказав, колеса знашають. Покріплене до чогось і більше. Щось зробити. А ми, дякуючи своїй силі, а ми повинні признати ласку Пана Бога, яка в нашому житті завжди є і завжди працює. Разом з нами Пан Бог. Не я, а не ласка Божа. Я разом з Його працюю його вместе з вами в одном составе. Просим кого этой ласки Божией и этой покорой мы могли горать наше житье до справной любови. Ми зустрічаємо Бога у людях, яким потрібна наша допомога. Тому помолимося за їх. Молимся за Христову совершение света Евангелия, як дорогу всіх людей до зустрічі з Богом. Тебе гроші. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, кому Христос доручив владу своїх господарів. Тобі можна знову до служення братерської любові. Тебе краще. Вислухай нас, Пане. Молимся за усіх наших добродіїв, об'єднань тримають з Богом за Твоє воїна, що їх. Тебе краще. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто у життєвого програмування, а дошов віри. Тобі не почуєш в серце голос милосердного Отця, який більше їх дає братнім. Тебе краще. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, собраних на виписі приймши, як ми отважно визнаваємо нашу віру. Тебе краще. Вислухай нас, Пане. Над заступництва святого Архангела Михайла просим доброго и милосердного Бога у всіх інтенцій, які ми їм представляємо, хай не згодні з Його святою волею, і хай будуть вислухані тим всім. Вислухай нас, Пане. Дякую Тобі, добрий Боже, що Ти вислухав наші молитви, учини, як ми розпознали ласки, які Ти нам даєш праз Христа, Пана нашого. Амінь. Хвала дай, Єзу, житті моїй, як мой Бог, во мне ты живи, царство Твое, во мне живет.
Молитесь как Твою и вашу охрану, принял Бог и Тету Всемогутные. Нехай Пан Бог прийме отряд из рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, от Отца многовестна и всему костелу святому. Boże nasz Ojcze, znamiennej poszany składający najświętniejszą jak wiarą pokorna Ciebie prosi, jak wiena była Tobie na chwalu, a nam na zbawienie, raz Chrysta Pana naszego. Amen. A z Wami I z ducha Twoim. pokoru serc Uznosiły Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Godna chwyta i sprawiedliwa. Zaprawdy godna weta i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, kamy zausiody i wsiody, tak jest składanie podzięku. Panie Święty Ojcze, Wszechmogutny Wieczny Boże, wraz Chrysta, Pana naszego i pożadał się odnawić, jak my mogli uciekać u pełnocie Jego życia, i On, zaprawny Bóg, przyniósł samego siebie i wraz krwią prolitą na krzyżu przyniósł spokoju całemu światu. Tam On był uzwieliczony nad wszystkim stworzeniem i stał krynicą wiecznego zbawienia dla wszystkich, kto zachowuje Jego słowy. Wraz Jego z aniołami i z wszystkimi świętymi wyprostawiają Ciebie razem z nimi, osklikający. Святый, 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 Pan Bóg Всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Pana. Хосанна на вершинах. Zaprawdy, Boże Ty święty, krynica wszelakej świętości. Tam proszę Ciebie, a święcimy Ty dary, rasolą Ducha Twojego, kapiany stanie się dla nas, ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. I On, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom każdy. Wierzycie i jeszcze tego się, bo to jest ciało moje, dziękuję za Was, ludzie wydana. Podobnym czynom po wieczerzy udział kielich, znów Tobie podzięku składający, podał swoim uczniom każdy. Wierzycie i picie z Jego wsie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za Was i za mnogich ludziom prawita, dzieja odpuszczenia grzechów. Heta czynicie na moją pamięć. Heta wielka tajemnica wiery. Обещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего престолования. Wspominający śmierci z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia. Dziękuj, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molę Ciebie, jak wszystkich nas, przymających ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał w jedno. Pamiętaj, Panie, że Kościół Twój rozsięgł po wszystkim świecie, udoskonalał w lubowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Józefem i wszystkim duchowieństwem. Pamiętaj tak samo, jak bratowi i sióstr naszych, jakie własną nadzieję na uwaskreszenie i prosich to łasce Twojej wyszło z tego światu i dozwoli mu zobaczyć światło oblicze Twojego.
Просим Тебя, zmiłuj над усіми нами, как мы заслужили удел życie wiecznym, w jedności z Najświętejszej Bogorодицей Panной Maryją, ze świętym Józefem, jej obrannikiem, ze świętymi apostolami, ze świętym archaniołem Michałem, Janem Pawłem II, siostrą Faustyną i усіми świętymi, jakie z pratyku podobali się Tobie, как z imi my chwalili i prosławiali Ciebie wraz z Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrysta, Chrystowi ukryliście, Tobie Boża ojczał się machutny, u jedności Ducha Świętego, usia paszczana i chwała, razu się jaki wieczny ja. Amen. Otrzymali my Ducha Świętego, jaki nas uczynił dziećmi Bożymi, temu ośmielmy się kazać, Ojcze nasz, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Prosim Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła, daj łaskawa spokoju mieli naszych, daważy nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wiarę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twoją wolą, a darycie go supokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Supokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Божию. Пане, я не варта, как Ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Bożysza. Jezus moc moja pieśnia i zbawienie, wieczny Bada, всемогутный Господь мой, имя Ачуга, всяко правду на сумление, мне руку подал, шлях до неба сказал. О Jezu, пости, песню хвалы прими, и будь прославлен теперь и навеки. О Jezu, Panie mój, pragnu ja żyć z Tobą. Jezu, ja Twój zawsze, теперь и навеки. О Jezu, Boże mój, Zbawca duszy mojej, serce moim żywi, теперь и навеки. Сердце моим живи, теперь и навеки. Молимся. Bóg Всемогутный Боже, учеников мы досягнули исполнения задаток, якого отримали в этом сакраменте, раскрыть Стефана нашего. Amen. Ще перше доля Михаля. Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа, покорно просим, нехай його знищить пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які нас будуть снують по світі. За детей першокоммунийных нашей парафии в эту неделю приступит первый раз до Тарабана, как найдовжей привали при им и ценили, что могут быть детьми Божьими. Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Отче з неба Божа, zmiłujcie nad nami, Synie Odkupiciel światu Boża, zmiłujcie nad nami, Duchu Święty Boże.
Святая Тройця, Ради Божа, змилуйся над нами. Святая Мария, молися за нас. Святая Богородица, молися за нас. Святая Анна над Панами, молися за нас. Матерь Христова, молися за нас. Матерь Костела, молися за нас. Матерь милосердности, молися за нас. Матерь ласки Божией, молися за нас. Матерь надежды, молися за нас. Матерь пречистая, молися за нас. Матерь беззаконная, молися за нас. Матерь непорушная, молися за нас. Матерь невинная, молися за нас. Матерь наимилейшая, молися за нас. Матерь наицудобнейшая, молися за нас. Матерь доброй работы, молися за нас. Матерь Створителя, молися за нас. Матерь Створителя, молися за нас. Анна наимудрейшая, молися за нас. Анна хвалебная, молися за нас. Анна прославленная, молися за нас. Анна могутная, молися за нас. Анна ласкавая, молися за нас. Анна верная, молися за нас. Люстра справедливости, молися за нас. Столица мудрости, молися за нас. Причина нашей радости, молися за нас. Святыня духовная, молися за нас. Святыня хвалебная, молися за нас. Святыня славная побожности, молися за нас. Ружа беспечная, молися за нас. Вежа великая, молися за нас. Вежа с кости свободной, молися за нас. Золотый дороги, молися за нас. Ковчег заповеду, молися за нас. Громадя местная, молися за нас. Только радостная, молися за нас. Оздоровление хворых, молися за нас. Притулок грешных, молися за нас. Полет мигрантов, молися за нас. Судя шальница над сможенных, Молися за нас. Слава христиана, молися за нас. Королева Юру, молися за нас.
молися за нас. Королева без греху безшародного зачатая, молися за нас. Королева в небо взятая, молися за нас. Королева ружанца святого, молися за нас. Королева семья, молися за нас. Королева с упокою, молися за нас. Королева Беларуси, молися за нас. Королева всего свету, молися за нас. Параду Божий, яки грешна человека и свету, даруй нам, Пане, даруй нам, Пане, Параду Божий, яки грешна человека и свету, выслухай нас, Пане, выслухай нас, Пане, Паранку Божий, яки грешна человека и свету, Змилуйся над нами, змилуйся над нами. молися за нас, Святая Богородица. Останься над водными отрицанием Христовым. Молимся, просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам слугам Твоим тешиться тревалым здоровьем души и тела, и прославное заступничество Наисвятейшей завсёды Панны Марии, моя ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью, праз Христа Пана нашего. Усилительный Святого Отца Твое, я вороне отдалился. Святая Богородица, в наших потребах не погорчай молением нашим, и от всякой злой пригоды выбавляй нас завсюду. Панна хваленная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, утешальница наша, и заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас заручай, Сыну Своему нас отдавай. Памятай, Наисвятейшая Панна Мария, что николи не сдалась, как покинула того, кто до Тебе утекая. Тебе надо помогу крича, Твоей опеки просить. К этим доверам натхненный до Тебе, о Панна над паннами, и наша Мать имкнуся, до Тебе прихожу, перед Тобою грешный плач пристаю. О Мати Слова, не погрожай словами моими, а почуй их ласково и выслухай. Просим Духа Святого, как я давал детьми и батьками першокомунийными, и в этом году первый раз примуть Пана Иисуса, Господи Святой Коммунии, Духу Святый, керуй життем Костела, и Он душа Костела, умацовывай нас у веры и веди до святости, как мы праз життем веры, особливо праз дійсную любовь до ближнего, давали свідчення о Христе. Дух Святый, это первый дар Христа для верников, как они уже больше не жили для себя, але для того, кто з нас помер и воскрес. Просим Иисуса, присутного сирот нас в Наисвятейшем сакраменте, как открыл наше сердце на деяние Духа Святого. Приди, Дух Святый, наполни сердца своих верных и распали в них огонь Твоей любви. Спошли Духа Твоего и возникне житё, и обновишь обличие земли. Молимся. Боже, Ты научаешь сердце верников świetlą Ducha Świętego. Daj nam tymże Duchu poznać prawdę i zawsze radować Jego ucieszeniem. Prac Chrysta Pana naszego. Święty Boże, święty mocny, święty niesnarodny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty niesnarodny,
Zmiłuj над нами, от пожару, голоду, войны и заразы, борони нас, Боже, от греховной и бесподеланной смерти, стережи нас, Боже, мы грешные, Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Отдадим подопеку Богу про заступництво святого Архангела Михаила, святые инденцы и благословения святая Миша. Просим Божьего благословения для кожного з нас, для всіх тих, хто потребує здоров'я душі і тіла так само увольнення від різних залежностей, які з нашого серця крадуть Пана Бога. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избавь нас от зла. Просим за наших близких померлых. Добрый Jezu nasz Panie, Дай им вечное спасение. Dobry Jezu nasz Panie, Дай им вечное спасение. Dobry Jezu nasz Panie, Дай им вечное спасение. niechaj odpoczywają w spokoju wiecznym. Amen. Święty Archanioły Michale, kniazu wojsk łanieckich, przyjdzie na допомогу людям, яким погрожається на тілі. І лиш були створені на подобенство Божие, откупленные про життя, смерть и мертвых повстание Иисуса Христа, Сына Божьего, призначенного на святыню Божию, как пробывал у их Дух Святый. У Тебе, Святый Михаил, костел мать своего оборонцу и опекуна, Ты ветер избавленный до небесного счастья. Проси Бога об супокои, как не дозволил тримать людей в неволе и шкодить костелу. Нехай беззаганная Панна, правда солнца королева Анёлов, простере струшить голову антихристу и оборонить своих земных детей от его ворожего впливу. Святый Архангел Михаил, оборонца хвалы Наивысшего, занеси наши просьбы до Бога и выпроси для нас его милосердность. Бережи нас в змагании супротив спокусы и пастырь злого духа. Будь на обороне. Князю войска небесного, мocою Божою скину пекла сатану и інших злых духов, які на згубу душ снують по свете. Посприяй, как мы, раз всю вечность были верными Твоему заклику, кто ж, коли не Бог? Таямницу сакрамента воспаряй наши все, празднество второе право, Божье новый заповедь, что нам разум не тумачит, свято веры принеси, Богу вечному Тройце, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Отцу вечного життя, Духу, что от них походит, Давцу вечного святого. Amen. Молимся. Ангел Божий, мы с верой визнаем, что Иисус Христос, який народився для нас, Девы Марии, и был замучен на крыже, присутничал в Найсвятейшем сакраменте, дозволь нам черпать в этой Божьей крылице плоды вечного избавления, праз Христа Пана нашего. Amen.
Бог за все похваленный. Всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь за все ты похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент, будь за все ты похваленный, всеми нами прославленный, наисвятейший сакрамент, наш небесный тестамент. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога взняси, ратуй вами вздвинутся хвали, мощью Божией зло разграби. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога взняси, ратуй вами вздвинутся хвали, мощью Божией зло разграби. Заступник святый наш Михаил, молитвы до Бога взняси, ратуй вами вздвинутся хвали, мощью Божией зло разграби.